получаем число 14 рублей. И это хватает, даже на неделю, наверное, так хватает. Это секрет? Иностранный студент, ты примерно сколько? Но хватит, но я не могу говорить, сколько я получу. Неделю-две жить можно на 1600 рублей. А потом я подрабатываю. Ну, у меня социальная стипендия, то, что у меня льготы. У меня получается то, что в ФГУ первые полгода идет стипендия по баллам, ну, кто как сдал. У меня идет 4500 просто стипендия и социальная стипендия 10 тысяч примерно. Еще у меня пенсия есть, по сути. Так что мне хватает на жизнь спокойно. Бірінші семестрда 10.000, ну, бірінші курс. Ну, жеті, пока бүтін бергеді. Екінші семестрда 4-5-ліге бітірсең 1700 бұғай, 5-ліге гіне бітірсең 3600 ма, хатırlamаймын, если честно. Ансы, үйге қайтып келерге 1500 енді менің. Так, ну и все, анда ошарға зірек болды. 90-сым, ну, автобуста бір-екі тапқыр барып қайтырға жетейінді. Все. Ну, ошарға, столовыйға кіріп бір тапқыр. У меня повышенная стипендия, поэтому я получаю 5800. И в основном я трачу на еду и на проезд. У нас повышают стипендию на 90 рублей. Это хватает ровно, наверное, 2 раза съездить сюда и обратно. В институт и до дома. Например, если тетрадку забыл, то все. Вот на это 90 рублей хватает. Ну, даже сигарет не купить. Первый семестр я получаю 10 тысяч стипендию. Вот как хватает на дорогу, чтобы питаться. Там зависит от закрытия сессии. Если чисто четверки, то 2000. Четверки, пятерки 2,5, а чисто пятерки 2800. Ну это как бы будет хватать, я не знаю. Даже в неделю это уйдет и все, на дорогу. Я получаю 1700 рублей в месяц, и хватает мне только на покушать несколько раз. Ну, я получаю 2600, ну, хватает это так себе. Родители вот помогают. Но я получаю стипендию 1700 рублей. Ну, хватает это так, чисто, не знаю, на еду маленько, там, туда-сюда сходить в столовые. Вот. А 90 рублей, если добавить, ну, неощутимо будет, ты даже не поймешь, что это, что-то прибавили или нет.